Ансамбль «Виртуозы Якутии» за четверть века покорил сердца любителей классической музыки во многих странах мира. Прославленный коллектив не раз становился победителем престижных международных конкурсов классической музыки. «Виртуозы Якутии» много гастролируют. Ансамбль скрипачей «Виртуозы Якутии» – это гордость не только нашей школы, это гордость республики. И то, что вот есть у нас ансамбль скрипачей «Виртуозы Якутии», об этом знают не только в России, но и за рубежом. Это, конечно, очень кропотливая работа педагогов, профессоров Станислава Максимовича, Ларисы Иннокентьевны, концертмейстера Надежды Николаевны. И ежедневный кропотливый труд принес вот такие успехи и ансамблю, и школе, и республике. Состав ансамбля за многие годы обновился уже не раз. В старшем составе ансамбля блистали с юного возраста Фрося Ефимова, Катя Скурт и другие талантливые дети. Самая младшая участница старшего состава ансамбля скрипачей «Виртуозы Якутии» нынешнего состава Айсулу Туркибаева. За все 25 лет Высшей школы музыки можно сказать, что одна из самых ярких талантливых учениц, одна из самых ярких, это Айсулу Туркибаева. Она перешла сейчас в 5 класс, занимается в классе Ларисы Иннокентьевны Габышевой. Это ребенок, можно сказать, он уже прошел и школьную программу, и среднее звено, и вот буквально за 4 года. А это 11 лет обучения. Очень приятно. Она очень... Это, можно сказать, будущее нашей школы. Будущее нашей школы. Это которая будет на весь мир ярко заявлять о себе и о Высшей школе музыки, и о нашей республике. В 10 лет она играет большие и сложные концерты, требующие безукоризненной техники исполнения. Музыкальные критики, жюри престижных конкурсов уже не раз отмечали уникальные способности девочки. А вот за этим стоит упорный каждодневный труд. С ансамблем играла на концертах, да? Да. Пока я была в Питере. Молодец. Немножко вперед. Сначала я нахожу запись и слушаю ее, чтобы узнать, какая музыка, как надо играть. Хорошую запись надо находить. И постараюсь. Сначала ноты учу наизусть, а потом уже музыкальность, штрихи мы можем поменять. Сначала надо играть медленно, ровно. И ритм нужно. В некоторых произведениях бывает ритм, например, с одного меняется на другое. Но чтобы правильно было, надо тоже уметь понимать. В летние каникулы девочка работала над ноктюрном Хачатуряна. Это один из любимых композиторов Айсулу. А вот когда ты играешь это произведение, вот что ты представляешь? Допустим, озеро. Там и... Спокойная гладь, наверное. Да. Такой берег, и там деревья на берегу. С одного берега видно другой берег. И там на озере плавают, допустим, 2 лебедя. Угу. То есть ты все это представляешь, да? Да, как будто бы вся музыка, когда они танцуют. Учиться музыке Айсулу начала в 5 лет, как и еще один любимый композитор девочки Пабло Сарасате. Первое знакомство с миром музыки началось с азов игры на фортепиано. Спустя 2 года она впервые в руки взяла скрипку и влюбилась в этот удивительный инструмент. Очень обожает этот инструмент, ей очень нравится, как она звучит, и заниматься ей очень нравится на скрипке именно. Пабло Сарасате, он хорошо пишет, у него красивые произведения. Которые я знаю произведения, они красивые были все, интересные, красивые, конечно, сложные, но звучали хорошо.
сами вообще произведения. Ну, больше, пока больше нет. Мы решили ее на прослушивание привести в музыкальное училище Журкова Марка Николаевича. И ее приняли в класс фортепиано 5 лет. И вот она занималась у Анисии Афанасьевны, потом она занималась у Натальи Львовны. Это преподаватели по фортепиано, очень хорошие преподаватели, которые потом впоследствии вот поспособствовали тому, что чтобы она занималась скрипкой, потому что они сказали, что у нее абсолютный слух и трудолюбие. И вот после этого Наталья Львовна нас привела на прослушивание в Высшую школу музыки к Ларисе Никентьевне Габышевой, профессору Высшей школы музыки по классу скрипка. Вот. И мы поступили в класс скрипка и занимаемся по сей день. Педагог Лариса Иннокентьевна, взяв 7-летнюю девочку в свой класс, сразу почувствовала, что Айсулу – необычный ребенок. Ее уникальность в том, что она очень самостоятельная. От нее все исходит. Она хочет на скрипке играть, она хочет заниматься, она хочет развиваться, она хочет на конкурсах играть. Ее никто не заставляет, и я не заставляю. Распорядок ее дня такой правильный, что это, конечно, тандемы родителей и педагога, и девочки, что вот так все организовано, что она все успевает. Ну, просто ей легко дается. Потому что бывает, что очень трудно учиться, а ей не трудно. Ну, это уже талант, это уже свыше, как говорится, данное. Она на своем месте находится. Если бы побольше таких было бы очень хорошо для нашей республики. Каждый день девочки наполнен музыкой. В школе учат теорию, занимается индивидуально с педагогами. И все свободное время оттачивает технику исполнения. Вся семья живет по режиму младшей дочери. Но родные стараются отвлечь ребенка от занятий хотя бы в выходные. А в выходные мы, естественно, стараемся ее прогуливать, куда-нибудь ездить на природу, отдыхать, чтобы как ребенок в детстве тоже успела там со сверстниками поиграть на природе. Она очень любит рисовать и что-то вот сочинять, немножечко там стихи, может быть, какие-нибудь четверостишие. Но так в основном рисовать вот любит, да. И, кстати, да, она еще вот в последнее время полюбила готовить. Люблю пироги, иногда по выходным стряпать. Ну, например, даже если не праздник, просто, если есть свободное время. Конечно же, я в выходные, на скрипке тоже сначала занимаюсь, а потом уже занимаюсь, тем, что можно и безопасно. А какой вот пирог тебе больше всего понравился? Вот, можешь рецепт рассказать, как его стряпать? Самый первый я научила меня стряпать мама. 3 яйца, на кончик чайной ложки соль и сода. Перемешивать. Потом там сахар 1 стакан, мука 1 стакан. И потом можно добавлять либо фрукты, либо ягоды, либо можно просто. Девочка завоевала гран-при республиканского конкурса «Новые имена». Заняла 1-е место в 1-м международном конкурсе молодых исполнителей «Розовая чайка», состоявшемся в конце июня в Якутске. И недавно вернулась с гастролей вместе с ансамблем «Виртуозы Якутии» по Южной Корее. Я помощник сижу, да. Я всегда перед выходом говорю скрипачам: вот не волнуйся, я сижу, я тебя поддержу, я твоя поддержка, все будет хорошо. А Айсулу вообще замечательная девочка, мне очень с ней легко играть, это дар, у нее большой дар.